избранный предвечным царем, превыше всякого создания небесей и земли царица, пришедший иногда во Влахерскую церковь на молитву, достойное поклонение, с благодарением приносящее, яков отнесущее под Твой светящийся мафор, с верою и умилением прибегаем. Ты же, яко имущий державу непобедимую, от всяких нас бед освобождай, да зовем Те. Радуйся, радости наша, покры нас от всякого зла честным Твоим амафором. Архангел и ангел, множество с предтечу богословом и всех святых ликом, сопредставши Тебе царице своей в церкви Влахернской, и умиленное моление Твое о всем мире, слышавши с удивлением, возопивши таковая. Радуйся, Бога Отца, безначального предвечное благоволение. Радуйся, Бога Сына, безлетного пречистое вместилище. Радуйся, Бога Духа Всесвятого, избранное жилище. Радуйся, горних чинов ангельских, непрестающее удивление. Радуйся, темных сил адских, всегрозное устрашение. Радуйся, южина воздуси, среда многочития, херувими. Радуйся, ей же похвально восписут шестокрылатие, серафими. Радуйся, я же, при благому покрову и мы, земнороднее, благодарнее, поклоняемся. Радуйся, радости наша, покрой нас от всякого зла честным Твоим амафором. Видевши Тя, святый Андрей с Епифанием, в церкви на воздусе за христиан и Богу молящуюся, познавши яко Матерь, и си, вознесшегося на небо Христа Бога нашего, и припадши на землю, радостно поклоняхуся, всеблагому покрову Твоему зовуще. Аллилуйя! Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя! Разум неразуменен, если Богородица Дева, в защищении людей, православных всего ради врази наши, не познает, коль сильна есть молитва Божия Матери, мы же о Твоем всемощнем, заступление добре ведущее, сице к Тебе с умилением зове. Радуйся, премилосердая утешительница всех скорбящих и обремененных, радуйся, неусыпающая наставница всех заблудших и ослепленных, радуйся, праведно движимый гнев Божий на нас Твоим молением скоро утоляющая. Радуйся, злые страсти наши всемощным мановением укрощающая. Радуйся, крепкое возбуждение спящих совестей. Радуйся, нетрудное преодоление беззаконных навыков. Радуйся, и я же ради адсти нет и дусь и злобы трепещу. Радуйся, и я же ради врата рая всем нам отверзаются. Радуйся, радости наша, покрой нас от всякого зла честным Твоим амафором. Сила Вышнего осеняет с верою и благовением прибегающих к Твоему всечестному покрову, единый бо отточу Тебе, Пресвятей и Пречисти Матери Божией, дадейся да всякое прошение Твое исполнится тем убо всяк, возраст верных словословит Тя, и Сына Твоего зовущ Аллилуйя. Аллилуйя, Аллилуйя, Аллилуйя. Имущее богатство, милосердие неоскудное, всем концам земли, простирающая руку помощи владычице, болящим исцеление, страждущим ослабу, слепым прозрение и всем всяпока и гожды потребе, подаешь и благодарне вопиющим. Радуйся, православия, несокрушимой крепости ограду, радуйся, святых храмов алтарей,
первейшее украшение, радуйся, благочестие вернейшее ограждение, радуйся, благосердых градоправителей, не усыпающая с поспешницы, радуйся, непобедимая воевода вождей и воинств христианских, радуйся, святое зерцало правды судьям, немзаприимным, радуйся, совершенный разуме наставников и детоводителей, радуйся, благословение домов и семейств благочестивых, радуйся, радости наша, покрый нас от всякого злочестным томомофора, бурю многих бед, одержимым нам помогаешь, владычице, стоишь ибо пред лицем алтаря Господня, воздвигши руцы твои и молишься, якода нашу недостойную молитву призрит Господь, Царь славы, и послушает прошение призывающих имя Твое святое, к Сыну же Твоему зовущих. Аллилуйя! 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 Услыши, Господь Бог Иисуса Навина, молящийся и повелевающий солнцу стать, донде же отомстит врагом. Слыши ты Твоя ныне моление, Господь Иисус, избранная палату Духа Святаго, тем же мы грешни на Твой надеющийся покров, Тебе, яко Божией Матери, глаголоте дерзаем. Радуйся от солнца, мысленного озарением и нас светом незаходимым просвещающая. Радуйся, сиянием пречистая, души Твоя всю землю просветившая. Радуйся, чистотой телесе Твоего вся небеса возвеселившая. Радуйся, святых обителей Христовых покров и снабдение. Радуйся, верных пастырей церкви бодрости и вразумление. Радуйся, богобоязненных иноков и инокинь наставнице. Радуйся, невозмущаемое успокоение благовейных старцев. Радуйся, тайное веселье чистых дев и вдовиц. Радуйся, радости наша, покры нас от всякого зла честным Твоим амофором. Боговидец Моисей, в ополчении иногда на молика, егда руце воздвизаше, Израиля долеваше, егда же руце не спущаше, тогда молик побеждаше, поддержащими же его креплен, победи врага, ты же, о Богомате, воздевши руце твое на умоление, а еще никим же, поддержимо, всегда побеждаешь, враги христианские, и нам щит и сине победим, вопиющим, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Видевши тебя святых в соборе, на воздусе в церкви Влахернсти, молебни руце к Сыну и Богу простирающую, радостно с архангелы и ангелы благодарную, те песню воспеша, мы же крепчайшему, паче Моисеевых рук, длань мы Твоима, укрепляем и умильного пеем. Радуйся, я же руце подержит за всех нас единое я, к нам любые милосердие. Радуйся, пред нею же врази наши видимые и невидимые стоять и не могут. Радуйся, темное полчище страстей и похотей наши прогоняющая. Радуйся, огнь божественный Христа не опалену, на руку свою держащая и нас холодных тем воспламеняющая. Радуйся, воинствующих на плоть целомудрим изрядное венчание. Радуйся, подвязающихся в посте и безмолвии пресное собеседование. Радуйся, изнемогающих от уныния и печали скорой утешительнице.
радуйся, благодатью смирения терпения снабдевающая. Радуйся, радость наша, покры нас от всякого зла честным Твоим амофором. Проповедник неоскудеваемый, благодати и милости Твоих явися, святый Роман Сладкопевец, егда от Тебе во сне прият свиток книжный, на снедение тем убо умудрен, начат разумно петь во славу Твою, святым же писать похвальное, взывая с верою Аллилуйя. Аллилуйя, Аллилуйя, Аллилуйя. Воселайся от истинного солнца правды заря, Дева богат раковица, просвещающая всех премудростью Бога Сына Твоего, и в познание истины приводящая, зовущих Ти таковая. Радуйся Божию силу и Божию мудрость, Христоплотью породившая. Радуйся юродивую мудрость века сего, посрамившая и ослепленных ею, на путь правый наставляющая. Радуйся, святые веры охранения православных догматов наставнице. Радуйся, нечестивых ересей и тлетворных расколов искоренительнице. Радуйся, тайная и неудоб, предвиденная вся добре, ведущая и им же, подобает сказующая. Радуйся, лживых провидцев и суетных гадания посрамляющая. Радуйся, в час недоумений мысли благу на сердце полагающая. Радуйся, от пагубных начинаний и несмысленных пожеланий воспящающая. Радуйся, радость наша, покры нас от всякого зла честным Твоим амофором. Хотя долготерпеливый, всевидец Господь явите своего человеколюбия, неисследимую щедрот бездну, избрать Тебе едину в Матерь себе и сотворить Тя людям непреодоленное защищение, да аще кто от них и праведным судом Божиим осуждение достойно явится, Твоим обаче державным покровом сохраняется на покаяние, зовы Аллилуйя. Аллилуйя, Аллилуйя, Аллилуйя. Дивное показалось и дела Твоя, причистие Матери Твоей, Господи, егда причудный амофор в руце ее, светящийся паче луч солнечных явися, им же покрывавшие люди, сущие в церкви Влахернстей, а таковем оба знамени милосердного и я заступления, услышавши ужасом и радостью одержимя вси глаголаху. Радуйся, нерукотворенный амофор, аки облак над всем миром распростершая. Радуйся, привечного архиерея сына своего, знамение на руце своей держащая. Радуйся, новую милость и новую благодать сим в церкви православной являющая. Радуйся, столпе облачный от искушений и соблазнов мира всех нас покрывающий. Радуйся, столпе огненный среди мглы греха всем нам путь спасения показующий. Радуйся, явное благочестие подвижников, явное укрепление. Радуйся, тайных среди мира рабов Божиих тайное вразумление. Радуйся, имени обнаженного добрых дел, не оставляющих своим покровом и благодатью. Радуйся, радость наша, покры нас от всякого зла честным Твоим амофором. Дивно Тя от небес, во Влахернстве церкви, явшиеся ангели воспеша, апостоли прославиша, лик святителей преподобных и жен святых сословия восхвалиша, предтечи с богословом поклонившися,
Люди же, сущие в церкви, с весельем вопияху, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Всеми вышними и нижними владычествуя Господь, узрев тебя в церкви Матерь свою, стоящей с умилением, к Нему молящейся рече, проси, Мать моя, за не, не отвращусь я тебе, но исполни вся прошение твое, и благодарственное сице тебе всех петь и научу. Радуйся, ковчеше завета, в нем же хранится освящение всего рода человеческого. Радуйся, стамна пресвятая, в ней же алчащим правды блюдется хлеб жизни вечная. Радуйся, сосуде все золотые, в нем же готовося, нас ради плоти кровь божественного Агнца. Радуйся, оставленных врачами, на свои всемощные руцы приемлющая. Радуйся, расслабленных телом, но не духом и веру содра болезни возвязающая. Радуйся, погубляющим от недуга ум новый и лучший смысл подающая. Радуйся, на стропотнем пути греха и страсти нас премудре запинающая. Радуйся, жестокость нераскаянного сердца нашего умиляющая. Радуйся, радость наша покрына со всякого злочестным темом афором. Все естество ангельское, похвальное приносит Тебе, истинной Божией Матери, заступнице всех притекающих к Тебе, ведущей яко несокрушимым покровом Твоим, праведных, возвеселяющие, грешных заступающие, бедствующих избавляющие, и молящиеся о всех верных, зовущих Аллилуйя. Аллилуйя, Аллилуйя, Аллилуйя. Бити многовещание, яко рыбы безгласны недоумею, как восхвалите по достоянию великий всечестного покрова Твоего праздник, всяво о Тебе от ни глаголе моя, не суть довольна к единому исчислению щедру Твоих. Мы же Твоя, несчетное благодеяние видящее, с весельем взываем. Радуйся от язвы и всегубительства смертного нас соблюдающая. Радуйся от внезапного колебания земли града и веси сохраняющая. Радуйся от разлияния вод и потопления рукою крепкое возводящая. Радуйся от запаления огненного, росою молитв Твоих избавляющая. Радуйся от глада душевного и телесного, хлебом жизни снабдевающая. Радуйся, удары молнии и грома от главы нашей отводящая. Радуйся от нашествия на племенник и тайных убийц спасающая. Радуйся от домашней брани и вражды, единокровным миром и любовью ограждающая. Радуйся, радость наша, покры нас от всякого злочестным темом афором. Спасти хотя и род человеческий, от прелести вражия человеколюбец Господь Тебе, Матерь свою дарова, земным нам в помощь, покров и защиту, да будешь печальным утешением, скорбящим радованием, обидимым заступница, и до всех из глубины греховные воздвигнешь, поющих Аллилуйя. Аллилуйя, Аллилуйя, Аллилуйя. Царю небесный, глаголоши, молитве на воздусе су ангелы, стоящая, всенепорочная, царица, прими всякого человека, молящийся к Тебе и призывающий имя Мое на помощь, да не отыдет от лика моего тощи не услышан.
сию всеблагую молитву слышавши, в соборе святой благодарнию запишем. Радуйся чистых руками и сердцем земледельцев, благословенными плодами венчающая. Радуйся помощи праведной, здравоздаяние всем, право куплю деющим. Радуйся клятва преступлений, неправедных стяжаний, всенародное обличение. Радуйся бедствующим в пути, на суше и водах внезапное вспоможение. Радуйся бесчадных родителей, плодами веры и духа веселящая. Радуйся безматерних сирот незримая воспитательница. Радуйся крепкая заступница сущих в плену и изгнании. Радуйся неусыпающая попечительница во узах и темнице сидящая. Радуйся, радость наша, покрый нас от всякого зла честным твоим амофором. Пение всеумиленное, слышаще, и тепле твои молитвы о нас внемлюще, просим тебе, Дева Богородица, не презри глаз рабов твоих, к тебе бо в напастях и скорбях прибегаем и пред тобою в бедах наших, слезы проливаем зовуще. Аллилуйя! Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Яко святоприемную свящу в молитве горящую, видяще тя на воздусе Влахерская церковь, согласно со множеством людей, в ней бывших возглашавши, откуда мне сие, да прииди Мати Господа моего ко мне, святый же Андрей, с Епифанием тепле моляхуся, к тебе зовуще. Радуйся всех даров духовных и телесных, независимая подательница, радуйся полагающих начало покаяния, грешников верной предстательнице, радуйся борющихся со страстьми прилогами, вражами всегдашняя с поборнице, радуйся незримое укрощение владык жестоких и зверонравенных, радуйся тайной покоя и отрады рабов кротких и страждущих, радуйся всежеланное совершение благих супружеств, радуйся матери, детородящей скорое и безболезненное разрешение, радуйся час кончины единая всем нам помощница, радуйся радости наша, покрый нас от всякого зла честным твоим амофором. Благодать Божественная спроси нам у Сына Твоего и Бога, простри нам руку помощи, отжени от нас всякого врага и супостата, и умири нашу жизнь, да не погибнем, люте, без покаяния, но прими нас, вечные кровы, покровительница наша, да радующийся Тебе зовем. Аллилуйя! Аллилуйя, аллилуйя! Аллилуйя! Поющая, Твой державный покров хвалим Тя все, яко твердую предстательницу нашу и поклоняемся Тебе, о нас молящейся, веруем Бо и надеемся, яко и спросиши у Сына Твоего и Бога, благая вечная и временная всем, с любовью вопиющим Тебе сице. Радуйся всей вселенной крепкое заступление, радуйся всех стихий земных и небесных освящения, радуйся всех времен года благословения, радуйся всех наветов и искушений от мира плоти и дьявола, находящих попрание, радуйся нечаемое примирение ожесточенно враждующих, радуйся недоведомое исправление нераскаянных грешников, радуйся не отвергающее всеми презренных и отверженных,
радуйся, самих отчаянных, от рова погибели схищающая. Радуйся, радостья наша, покрой нас от всякого злочестным Твоим амофором. О Всепетая Мати, Пречистая Госпоже, Дева Богородице, к Тебе возвожду душевные и телесные очи, к Тебе простираю расслабленные руки, из глубины сердца вопию, призри на веру и смирение души моя, покрымая всемощным амофором Твоим, да избавлюсь от всех бед и напасти, и в час кончины моя, о Всеблагая, предстань мне, и готованного ради грехов моих, избави мучения, да выну, поклоняйся, зову, Аллилуйя. Аллилуйя, Аллилуйя, Аллилуйя. О Всепетая Мати, Пречистая Госпоже, Дева Богородица, к Тебе возвожду душевные и телесные очи, к Тебе простираю расслабленные руки, из глубины сердца вопию, призри на веру и смирение души моя, покрый меня всемощным амофором Твоим, да избавлюсь от всех бед и напастей, и в час кончины моя, о Всеблагая, предстань мне и уготованного ради грехов моих, избави мучения, да выну, поклоняйся, зову, Аллилуйя. Аллилуйя, Аллилуйя, Аллилуйя. О Всепетая Мати, Пречистая Госпоже, Дева Богородице, к Тебе возвожду душевные и телесные очи, Тебе простираю расслабленные руки из глубины сердца, вопию, призри на веру и смирение души моя, покрый меня всемощным амофором Твоим, да избавлюсь от всех бед и напастей, и в час кончины моя, о Всеблагая, предстань мне и уготовно ради грехов моих, избави мучения, да выну, поклоняйся, зову, Аллилуйя. Аллилуйя, Аллилуйя, Аллилуйя. Архангел и ангел, множество с предтечи Богослова и всех святых ликов, сопредставши Тебя Царице Своей, в Церкви Влахернской, и умиленное моление Твое о всем мире, слышавши с удивлением, возопивша таковая. Радуйся, Бога Отца безначального предвечное благоволение, радуйся, Бога Сына безлетного пречистое вместилище, радуйся, Бога Духа Всесвятого избранное жилище, радуйся, горних чинов ангельских непрестающее удивление, радуйся, темных сил адских всегрозное устрашение, радуйся, южина воздуси средак многочития, херувими, радуйся, еже похвально восписут шестокрылатие, серафими, радуйся, яже, преблагому покрову и мы, земнороднее, благодарне, поклоняемся. Радуйся, радостья наша, покрой нас от всякого злочестным Твоим амофором. Избранный предвечным Царем, превыше всякого создания небесе и земли Царица, пришедшая иногда во Влахернскую Церковь на молитву, достойное поклонение, с благодарением приносящее, яково отнесущее под Твой светящийся амофор, с верою и умилением прибегая, Ты же, яко имущий державу непобедимую, от всяких нас бед освобождай, да зовем Те. Радуйся, радости наша, покры нас от всякого злочестным Твоим амофором. О Пресвятая Дева, Мати Господа Вышних Сил, небесе и земли Царица, Града и страны нашая, всемощная заступница, прими хвалебно благодарственное пение сие от нас, недостойных раб Твоих, и вознеси молитвы наша ко престолу Бога Сына Твоего. Да милостив будет неправдам нашим и пробавит благодать свою, чтущим всечестное имя Твое,
и с верою и любовью поклоняющимся чудотворному образу Твоему, несть мы бы достойни от Него помилованье быть, аще не Ты, умилостивиши Его о нас, Владычице, яко вся Тебе от Него возможна суть, всего ради к Тебе прибегаем, яко, несомненней, и вскоре заступницы нашей, услыши нас, молящихся Тебе, осени нас, вседержавным покровом Твоим, и спроси у Бога Сына Твоего, пастырем нашим ревности, бдения о душах, градоправителем мудрости, силу, судьям правду нельцеприятие, наставником разум и смиренномудрие, супругам любовь и согласие, чадам послушание, обидимым терпение, обидящим страх Божий, скорбящим благодушие, радующимся воздержание, всем же нам дух разума и благочестия, дух милосердия и кротости, дух чистоты и правды, ей, Госпоже Пресвятая, милосердися на немощные люди Твоя, рассеянные собери, заблудшие на путь правый настави, старость поддержи, юную целомудри, младенца воспитай и призри на всех нас, презрением милостивого Твоего заступления, воздвигни нас из глубины греховные и просвети сердечные очи наши, ко зрению спасения, милостиво нам будет здесь и там, в стране земного пришельствия, и на страшном суде Сына Твоего, представшееся же в вере и покаянии от жития сего отцы и братью нашу, в вечной жизни со ангелы и со всеми святыми жития сотвори. Ты бысь, Госпоже, слава небесных и упования земных, Ты, по Бозе, наша надежда и заступница всем притекающим к Тебе с верою, к Тебе оба молимся, и Тебе, яко всемогущей помощнице, сами себе и друг друга и весь живот наш предаем ныне и присно и во веки веков. Аминь. Величаем Тя, Пресвятая Деву, и чтим покров Твой честный, Тя бы видя святый Андрей на воздусе, за на Христу молящуюся.